Память поколений безгранична. В этом уверены запорожские школьники. В преддверии Дня Победы над нацизмом встретились с ветеранами Второй мировой войны. Слушали фронтовые истории и пели военные песни. Подробности в сюжете. Берлин взят. С таким заголовком в мае 45-го вышли газеты по всему миру. Напомнить запорожским школьникам о подвиге героев решили творческие коллективы Александровского района. Подготовили патриотичный концерт. Если мы не вспомним, что было раньше, мы не сможем построить будущее, которое будет нас оберегать. Мы не сможем жить полноценной жизнью. Посмотрите на этих ветеранов, ну как их можно не уважать. За то, что они сделали, они нас защищали. Лейтенант медицинской службы Александр Скрипнек ушла медсестрой на фронт на восьмой день войны. Вспоминает, самой тяжелой стала битва под Сталинградом. И очень много погибло, но мы согласны были погибнуть еще, и мы сами готовы готовы были, лишь бы была победа. Поэтому спасибо всем, кто потомкам нашим, кто помнит о дне победы. И очень символично, когда действительно идет вот это вот общение между поколениями, когда молодое поколение отдает дань и шану нашим уважаемым ветеранам, когда ветераны делятся с нашими детками своим мудренным опытом, своим оптимизмом, той закалкой, с помощью которой они смогли сохранить мир на нашей земле.